На работе я начальник отдела. Меня уважают. Но дома... Их двое, я один. Жена и теща меня не просто победили, они меня уничтожили. Я лишь исполнитель их желаний. Носильщик, водитель, раб. Его мама определяет наш бюджет. Она ходит с нами в кино. Представляете? Втроем. Она может войти в нашу комнату даже ночью. Она сняла свадебное платье, влезла в домашний халат и теперь из него не вылезает. 8-й год. Нет, но на работе она очень даже выглядит. А дома? Я говорю, ты хоть косынкой бигуди прикрой. А она говорит, а меня никто не видит. Все, кепки кончились. Всегда все кончается. Наталья Юрьевна, здравствуйте. Не узнаете? Здрасте. Ну как же, Антонина Алексеевна. Александра. Александра, простите. Это вы простите меня. Простите, извините, что не зашла, не поблагодарила. Да ну что, у нас ведь с Петей-то, у нас с Петром Петровичем все наладилось. Правда? Ой, как Ой, я ну рада. я как рада, мы-то рады. Но если бы не вы, если бы не подсказали, что если вы, бы не ну надоумили, мы ведь теперь как два голубка. Ой, как хорошо. Я вот ему кепку на рождение купила. Одобряете? Вполне замечательно, кепка. Я тоже своему мужу хотела. Прекрасно. А что, не досталось? Берите. Ну, Берите, кстати, берите. что вы, Ну, как берите, это? пожалуйста. Зачем? Нет. Мужики же обожают подарки. Они же как дети. Спасибо. Спасибо, как хорошо. Спасибо большое. Я понимаю, у вас другая задача – сохранить семью, а я наоборот. Но ведь бывает, что старая семья не удалась. Нет, спасибо, а новая очень удается. Бывает. Бывает, конечно. Ну, понимаете, Алла Сергеевна... Да ну что, Алла, просто Алла. Алла. Понимаете, так вы говорите, ему 45. Ну и что? Я даже папочкой его зову, с юмором, понимаете? Ну, чтобы он не смущался нашей разницы в возрасте. И нес за меня ответственность, как старший и мудрый. Ну, слушайте, вам совет психолога совершенно не нужны, вы сами психолог. Нет, я не о разнице в возрасте говорю. Вы знаете, просто 45 лет для мужчин очень опасный возраст. Это время попытки, порой необдуманной, в корне изменить свою жизнь. Но я и хочу с вашей помощью все обдумать. Ага. Его жизнь в семье невыносима. Ах, да. Его жена современная помешанная ученая такая на своей работе, синяя мымра. Синяя мымра, он такой называет, да? Нет, он о ней слова худого не говорит. Все-таки столько лет вместе, еще сын. Ну что ж, вы знаете, ко мне с такой просьбой обращается, пожалуй, впервые. Мы ее обсудим. Давайте мы ее обсудим. Знаете, когда? Завтра. Нет, он не придет. Почему? Вы знаете, я намекнула ему на совет с психологом, он дико смеялся, вы уж его простите. Мужчина вообще народ недоверчивый. Ну что ж, мне его повесткой вызывать? Нет, давайте поедем к цирку. Он меня ждет в 5 часов. Ну уж это совсем нелепо. Он не идет к психологу, а психолог идет к нему. Нет, ну это странно. Я все продумала.
Вы моя подруга или хорошая знакомая, и вас надо подвезти домой. Нет, это совсем не из моей практики, извините. Ну, здесь ничего особенного, мы просто знакомимся. Просто едем, просто беседуем. Посмотрите, послушайте, может, что-то подскажете. Понимаете, у нас любовь. Любовь. Я почувствовала его взгляд под куполом. Правда, зал внизу мы не видим, но я все равно почувствовала. А потом он ко мне пришел за кулисы с цветами. Ко мне многие приходят, надоели уже. А он был не такой, как все. Понимаете, он был какой-то очень хороший и очень одинокий. Он мне даже смущался цветы подарить. Как большой ребенок. Эй! Вот, пожалуйста. Это и есть Роман Ильич. А это моя добрая знакомая, подруга. А, синяя мымра. Да? Наташа, ну нельзя же так. Давай поговорим. Все сказано уже, уходи. Семейное счастье не подарок судьбы, а дело рук самих супругов. Уйди отсюда, пожалуйста. Власть родителей над детьми – это лишь отражение общественной власти. Исчезни. Пожалуйста. Наташа. Не имеешь права. Обязана поговорить. Ты же психолог. Профессионально обязана. Уходи. Стой! Здравствуйте, Фатима Байрамовна. Салам, дочь моя. Чай хочешь? Нет, спасибо. Ой, голова трещит. 7 разводов сегодня, 9 вчера. Мусульманам хорошо. Вышел на улицу мужчина, на народе 3 раза сказал: не хочу жить с этой женщиной. И все, развелся. А у нас консультации, совещания, что за время? 70% разводов инициатор женщина, хранительница очага. Совсем с ума сошли бабы. Так, это что такое? Подожди, ты что, тоже с ума сошла? Я прошу принять дело к производству. Соблаговолите указать причину развода. Несходство характеров. Все. Да. На свете только тот судьбой одарен, кто осторожным и разумным сотворен. Ну разве это муж? Это второй ребенок. Хуже ребенка. Люба, какой хлеб купить? Белый, черный, четвертинку, половинку. Но... Что но? Ты гвоздь можешь самостоятельно вбить? Нет, он целый час будет приставать, где вбить? Здесь, здесь, здесь. Любовь Ивановна, ну вот представьте, Виктор Павлович взял бы да и вбил гвоздь, куда он хочет. И посоветовался с вами, вбил. Как это вбил? Так. Я бы ему вбила.
Да, я честно отсидел и честно вышел. И она меня честно ждала 2 года. Мы с ней душа в душу, сын вот такой хлопец. Но ее родители, они ж зудят, зудят, зудят. Бедная ты, бедная, связалась с уголовником. Я терплю, но терпение лопается. Я могу в один прекрасный день... Но это ж опять сидеть. Ну, что же вы молчите? Пришли ко мне поговорить и молчите. Ну, хорошо. Говорить буду я сама. Значит, вам по 19, женатые полгода, да? Раньше друг без друга жизни себе не представляли. А теперь не представляете, как вам жить друг с другом, да? Вот вы не замечали, что множество книг, все сказки заканчиваются свадьбой героев, а в жизни совсем не так. В жизни со свадьбой все только и начинается. Да, пожалуй, в каждой семье разыгрывается еще никем не написанная пьеса «Ромео и Джульетта» 20 лет спустя. Пантелеева, мы идем в кино или нет? До сеанса 20 минут осталось. Ой, Горохов, да ну его это кино. Кузину брат из загранки Рэмбо привез. Кузин, ты спятил? А чё? Рэмбо – это пропаганда секса и насилия. Дают от 2 до 5, представляешь? А тебя никто и не приглашает. Надумаешь, жду. Видал? Хочешь по секрету? Кузин собирается школу бросать. В мореходку идет. Морская династия. Полтрюма брат контрабандой набивает, полтрюма кузин. Ну при чем тут это? Просто интересный мир посмотреть. Очень. Чего в мире где, почем? А что, лучше на инженерную зарплату гнить? Нет. Я, пожалуй, тоже в море зафрахтуюсь. Слушай, а мы же с тобой на исторический собирались. Ой, не могу. История. Нам даже экзамен отменили. Коллективизация, индустриализация. Они сами все запутались. Ну вот, мы с тобой распутаем. Ну ты даешь. Слушай, Горох, а ты с кем останешься? Когда вы с кузином в море идете? Кончай. Я говорю, с кем ты останешься после развода. Откуда ты знаешь? Вопросик. Живем рядом. Ну так с кем? Знаешь, Пантелеева, я решил, останусь с тобой. Юморочек. Я знаю, что тебе нужно. Опять каблук. А лестница паразитская. Ясно. Слушай, тебя совершенно невозможно оставить одну даже на неделю. Спускаюсь я с гор, а ты преподносишь мне сюрприз. Положим, сюрприз преподнесли мне. А ты? Я подала на развод. Развод. Развод – это счастье, которого он не заслуживает. Может, ты его вообще простишь? Нет, я его не прощу. Умница.
пусть обрыдается кровавыми слезами, приползет к нам на коленях, вот тогда мы еще подумаем. Нет, я его никогда не прощу. Никогда. А Пашка как реагирует? Пашка спокойно, знаешь, как-то с юмором. А чего слезы-то лить? Я вот всю жизнь прожила без мужика, но с мужиками. И прекрасно себя чувствую. Сомневаешься? Нет, ну что ты. Не сомневайся. Короче, тебе сейчас нужно переставить мебель, перекрасить волосы и перешить платье. О, бурда в России! Будем шить, перешивать и не будем переживать. Все готовы еще? Прекрасно. Внимание, запись. Сегодня вопросы семьи и брака волнуют всех. В исполкомах появились отделы по проблемам семьи, в школах введен курс «Этика и психология семейной жизни», а у нас в гостях городская консультация «Семья и брак». Но прежде я хотел вам представить Кирилл Сергеевич Рыжов. Семенович, простите, Кирилл Семенович Рыжов, заведующий горздравотделом. Временно исполняющий обязанности заведующего. Но все в мире временно. Скоро будете просто заведующим. Итак, консультация – это прежде всего врачи. А кто обращается непосредственно к вам, психологу? Беседы с психологом сейчас стали очень популярны. Ведь болезнь, как причина распада семьи, это понятие исключительное. А, как правило, это взаимонепонимание, неумение строить взаимоотношения. Да, но врач, он лечит. А что делает психолог? Психолог слушает, разговаривает. И все? Нет. Он еще думает. В общем, он превратил меня в рабыню. Готовка, стирка, магазины, все на мне. И при этом, как говорит мама, скорее снега летом дождешься, чем от него спасибо. Это ваша мама говорит? Моя. Ну, а с другой стороны, он мне не противен. Живем в достатке, не пьющий, но в меру. А главное, сын. Все-таки не дело без отца. Хотя, как говорит моя мама, каков корень, таков и плод. Ну, честно говоря, я особо не вижу, чем плох корень. Да всем. Знаете, пуговица на пиджаке болтается, неделю не заметит. А ботинки, он их с магазина не чистил. Ну, с ботинками знаете, как можно сделать? Возьмите и сами начистите один ботинок. До блеска. Один. А второй, будьте уверены, сам почистит. Ух ты, обязательно применю. Если, конечно, не разведусь. Я бы хотела поговорить с вашей мамой. Просто поговорить. Зачем? Вашу маму оставил муж. Она вас воспитывала одна. Да, ну какое это имеет отношение? Мать, воспитавшая ребенка без мужа, она подсознательно готовит и дочь к аналогичной судьбе. Мама желает счастья нам обоим. Ну, конечно, конечно. Но иногда она говорит: ничего, проживем без этого бездельника, Славика воспитаем как надо. Ну, говорит. Покормят, наконец, грызущего гранит науки. Ну, не хватай, не хватай. Садись. Виноват, виноват. Вы уж простите невоспитанного ребенка. Ну что с него взять? Безотцовщина. Ты что говоришь? Прекрати, ты что? Возьми. Надень мой свитер. Да ты не кисни. Вы что, первый раз ссоритесь? Ты, главное, помни, что в отличие от буржуазной семьи, советская семья – это монолитный союз коллективистов, где один за всех и все за одного. О, Господи, что за чушь ты несешь? Мама, это не чушь. Этика и психология семейной жизни. Глава «Семейный коллектив». Алло? Это я. Здравствуй. Ну, как вы там? Прекрасно. Нет. Ты забыл, вероятно, какие-то вещи, да?
Да-да. Я зайду в воскресенье. В воскресенье я буду дома. Я не могу. И вообще не надо искать никаких уловок для встречи. Ладно, зайду на неделе. В воскресенье я бы хотел повидать Пашу, если ты не против. Алло, папа, привет. Я соскучился. Я тоже. Очень. Давай повидаемся. Сходим. Ну, в кино. Кино не хочу. Хочу мороженое. Кооперативное. Пожалуйста. Вещь? Да? Дорогой? К сожалению, теперь мы будем видеться реже. Но раз в неделю закон. Скажем, по воскресеньям. Ага. У нас полкласса воскресные папы. Как это? Ну, все в разводе и встречаются с отцами по воскресеньям. Нормально. Нет, это ненормально. Это совершенно ненормально. Но так иногда складывается. Жизнь. Но ты должен знать только одно. Независимо от того, как мы с мамой, я с тобой. Я всегда с тобой. Как отец... Не беспокойся, папочка. Отцовство в условиях социалистического общества – это благородная и ответственная миссия мужчин. Перестань, я серьезно. Конечно, я буду помогать маме. Но и у тебя, если есть еще какие-то потребности, там джинсы, кассеты, обращайся ко мне, не стесняйся. Обращусь, обращусь. Ну и в смысле будущего, поступления в институт, я всегда рядом. Да, кстати, дядя Сеня Моев достал тебе толковую книжку по истории средних веков. Спасибо, папа, но я передумал идти на исторический. Да? А куда ты пойдешь? В цирковое училище. Паша, ты что? Высшее счастье женщины – дети. А счастье врача – помочь уже почти отчаявшейся женщине все же иметь ребенка и этим сохранить семью. Да, я понимаю. Не знаю, может быть, это не скромно, но всех детей, а их уже больше 70, которые родились после лечения в нашей консультации, мы называем наши дети. Огромное вам спасибо, дорогая Анна Петровна, за ваш интереснейший рассказ. Спасибо. Ну а сейчас, друзья, я хочу представить специалиста иной, но ничуть не менее важной и необходимой и уважаемой врачебной профессии. Это Юрий Александрович Кулькевич, сексопатолог. Долгие годы в нас культивировалось отношение к интимной жизни мужчины и женщины, как к чему-то нескромному, постыдному, я даже не боюсь этого слова, уродливому. Вы знаете, я должен сказать, что 80% людей, которые обращаются к нам, нуждаются не в медицинской помощи, а в ликвидации элементарной безграмотности в этом вопросе. Да, но грамоте обучают с юных лет. Да, вы знаете, но это тоже носит уродливые формы. Валя, это я. Здравствуй. Хороший. Соскучилась. В моем кимоно ты неотразим. Устала? Проголодалась? Ой. Как дикий хищник. Я достал пельмени. Сейчас приготовлю. Чудак, я с пельменями на трапецию не заберусь. А что у нас новенького по ящику с привидениями? Ты программку смотрел? Так, мура. Секс. Секс – неотъемлемая часть нашей жизни. Не следует преувеличивать его значение, но и вовсе пренебрегать им, я считаю, неразумным. Да, какая да, конечно, волшебная перестройка на телевидении. Действительно, мы с этим проголодалась буквально ежедневно. Как дикий Да-да. хищник. Директор, женщина одной из наших школ, рассказала мне, что она отняла у 10-классника журнал,
в котором она увидела такое, говорит, мол, мне 50 лет, а я в жизни такого не видела. На что я ей сказал, что я искренне вам сочувствую. Были неприятности. Вся наша жизнь – борьба. Вы не поверите. Нонсенс какой-то. Она меня бьет. Причем тонкая такая женщина с высшим образованием. Только, умоляю, это между нами. Она как выпьет. Ничего, что я плачу. Мы учились вместе, и она часто жила у нас. И, оказывается, клеветала ему на меня. А когда я в командировках, она спаивала его и склоняла к сожительству. И он уступил. Когда я был алкоголиком, она твердила, все что угодно, только не алкоголик. Хорошо. Медикаменты, экстрасенсы сделали чудо, избавили меня от алкоголизма. Хотя и дали небольшой побочный эффект. Импотенцию. Казалось бы, эта женщина должна быть удовлетворена. Но нет. Теперь она твердит, лучше бы ты был алкоголиком. Эти тесты оценили черты вашего характера по 10-бальной системе. Ну, в общем, картина достаточно благополучная, только знаешь, что меня беспокоит? Что у вас единичка в умении подчиняться, а 10 – властность. А у вас наоборот. Ну, знаете, все это абстрактно. Тесты, характеры. А вот в Англии, говорят, женишься на обаянии, а жить приходится с характером. Так что, исходя из ваших характеров, давайте разберем ваши конфликты. Да-да. Пропустите, я вот здесь была. Куда вы меня отправили, я вас спрашиваю? Куда? Я вас послала на консультацию к сексопатологу. А что случилось? Благодарю вас. А вы знаете, что рекомендовал мне этот сопляк? Леди Львовна, ну-ка успокойтесь. Ну, сядьте, успокойтесь. Мы сейчас выясним. Простите. Хулиган, развратник, извращенец. Минуточку. Видал? Ветераны вне очереди. За хлебом, пожалуйста. А с этим, дорогой, можно и потерпеть. Неправильно, уважаемый. Я еще с басмачами воевал, а без очереди не требую. С басмачами? Сколько же вам лет? 82. Спохватился. Что ж ты раньше-то к доктору не обращался? Не без надобности. Вот за ним будешь. Куда? Извините. И женщины в порядке очереди. Ну, подождите минутку, ну, подождите. Ну, гражданка. Наталья Юрьевна, я как раз к вам. Здрасте, доктор. Здрасте. Минуточку. Тут ко мне это приходила Лебедева, я знаю. Ну, Юра, что вы ей там наговорили? Ну, то, что и всем, что в сексе не может быть ничего запретного. Она мне говорит, может быть, вы мне еще это предложите? Я говорю, почему бы нет? Это интимное дело половых партнеров. Но она и завелась. Какая гадость, какая грязь. Развратный мальчишка. Все ясно. Хорошо, я с ней поговорю, я постараюсь ее убедить. Угу. Она к вам зайдет еще. Хорошо. Да. Вы тоже ко мне? Да. А, хорошо, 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 хорошо. А женщина ушла. Сказала, жалобу на вас накатает. Ну что ж, вернемся к нашим проблемам. Что это? Что? Что это? Что? Очки. Откуда? От доктора. Давно заказал, но сегодня купил. Тебе идет, тебе не узнать. Весной в Венгрию обещают. Надо посмотреть тебе что-нибудь элегантненькое. Что это? Мы везунчики. Билет на американский боевик.
Шурик Кочерян не смог, нам отвалилось. Извини, милая, но надо готовиться, скоро выборы. Ну, позвони Люсе. Сходите вместе, а? Находилась я и с Люсей, и с Мусей, и одна. А теперь хочу быть с тобой всегда и везде. Ладно, пошли. Ну зачем ты? Ну, зачем? Ну что ты делаешь? Нет. Выборы начальника цеха Ну, Аллочка. важнее. Трудись. А я в душ. Тебе определенно пойдет другая права. И ты будешь потрясающий. Я знаю, что тебе нужно. Может, все-таки объяснишь мне, куда ты меня тащишь? Но это невозможно объяснить. Это нужно видеть. Ну, понимаешь? перестань, Нина, ну что ты придумала? Ну, зачем ты меня отрываешь? Добрый вечер, Наталья Юрьевна. Здравствуйте. Шикарный мужик. Возможно, варианты. Какие варианты? Я его только что с женой поберила. Ты что? Нет, только не это. Неужели ты Нина, думаешь, не что я надо. тебя веду на кладбище надежд? Ой! Что? Что такое? Ой, Ну, опять. что ты скажешь? Светка-повариха из Сингапура. 200 ре. Паразиты. Не могут лампочку поярче вкрутить. Ну, зачем ты меня сюда затащила, горе ты мое? Я не горе. Я твое счастье. Идем. Ну, Нина, ну... Нам сюда. Вот. Мария! Здорово. Привет. Здравствуйте. Ты только не дрейфь. Я свою плюху получила, и ничего, все окей. От нее тоже муж ушел. Сбежал, как паршивый заяц. Но я 0 эмоций. А что спасло? Это. А что это? Бодибилдинг, строительство тела. Можем что угодно в себе улучшить. Уменьшить, нарастить. Что? Хоть размер Мерлин Монро. Сами строим свое тело и дух. И дух? Чтобы так укротить плоть, знаешь, какой требуется дух? Полная сосредоточенность и никакого отвлечения на суету. Потрясающе. Мария, ну а как вот вы такие сейчас относитесь к мужчинам? Мы смотрим на мужиков, как на клопов. Во! Ой, девочки, не женское это дело. Быть современной женщиной. Молодец, садись. Ну что, мы выслушали, обсудили программу товарища Горохова и товарища Дорофеева. Какие будут вопросы? Чего спрашивать? Мы же их знаем, как облупленных. Давайте голосовать. Давайте. Голосуем, чего тянуть? Конечно, все ясно. Правильно. А мне не ясно, Что вам не ясно, товарищ Рудин? почему товарищ Горохов ушел из семьи. Ну, как вам сказать? А ты ничего не говори. Это личное дело каждого человека. Каждого, да. Но не начальника цеха. А начальник что? Не человек? Нет. Я имею в виду необычный человек. Хороший начальник отвечает не только за работу, но и за жилищные проблемы, за здоровый досуг, за крепкую семью. Ну и сам должен быть во всем хорошим примером. Но мы же ничего не знаем. Может, жена Мегера? Нет.
Почему? Она хорошая. И от хороших уходят. Слушайте, а поднимите руки, кто в разводе. Или уже в новой семье. Да не стесняйтесь, дело-то житейское. Фатима Байрамовна, я прошу ускорить мое дело. Яблочко хочешь? Нет, спасибо, я бегу домой. Так что с моим заявлением? 1, 2, 3. Что? 3 месяца. А не одумаешься, глупая девчонка. Еще раз. 1, 2, 3. Ну, знаете, Фатима Байрамовна, я не ожидала от вас, нет. Коль в речи друга ранит что-то слух, тебе, наверное, не нужен этот друг. Вы по-прежнему настаиваете на разводе? Не так однозначно. Мое реноме не позволяет мне находиться вне семейного института. Прекрасно, живите с семьей. Моя Егоровна не возражает? Не возражает. Женщине, естественно, стремление к тому, чтобы ее опекал мудрый, благородный мужчина. Обстоятельства усложняют мое повышение по службе. Согласитесь, не лучший пример для коллектива руководитель в холостом состоянии. Ну, вот я и пришел, чтобы вы психологически настроили меня на сохранение семьи. Внушили мне, так сказать, эту неприятную необходимость. Майя Егоровна, слушайте, бросьте вы его, а? Ну, бросьте, ведь уж молодая, красивая, со специальностью. Ну, бросьте же вы этого урода. Вам это откликнется адекватно. Я же просила не приходить, не смотреть, когда я страшная. Ты прекрасная. Ой, нет, я ужасная. Уходи, не смотри. Уходи. Куда? Дома тоскливо. Сегодня воскресенье, у тебя встреча с сыном. Новый год, каникулы. Всем классом на турбазе. Ну и ты погуляй. Фух. Мне надо работать. Поездка в Венгрию. Март-апрель.
Будешь у меня в новых очках, как красавчик. А Сеня Моев не будет с нами встречать Новый год. У родителей круглая дата, так что они решили вместе. Ну и что? И Тимохины не придут. Только они не с родителями, а с детьми. Подумаешь, Моев с Тимохиным. Да не подумаешь. Мы вместе Новый год встречали 18 лет. Ну и хватит. На что нам старичье? Будет чудесная молодежная компания. Ой. Я не то, прости. Да то. Я пошутила. Все то. Стряхнем старичье. И тряхнем молодостью. Ой, ну блеск, ну просто блеск, ну ой, все-таки бурда это уникальная вещь. Ну да, ручки. Ой, ручки у тебя золотые, конечно. голова золотая, сердце золотое. Я не представляю, как он мог, как он Не мог. надо, зачем? Молчу. Наташ, зато я беру фирмой Made in Гонконг. Светка повариха, представляешь, у них там копейки, а с меня 150 раз Ну драла. перестань ты посмотри себя в зеркало, ты же в нем как девочка. Ну, хорошо. Наташ, а Пашка как? А Пашка нормально. Отдыхает на турбазе. Там сейчас красиво, лес. Правда, страшновато, там и классная одна, их 20 гавриков. Кира Петровна, ну, пожалуйста, ну хотя бы до 2. Пожалуйста. Кира Петровна, мы же не спокойной ночи, малыши. Тихо, до часу. Программа утверждена родителями. Встреча у костра, гуляние до часу и отбой. Ну, Кира Петровна, ну хоть телевизор. Ну, новогодний же концерт. Телевизор можно. Ну, спасибо, Кира Петровна, а то ведь Пантелеева без Боярского не уснет. Юморочек. Бонжур, это я. Шурик, ну ты как всегда на манер. Конечно. Я надеюсь, Новый год возвратит мне старое счастье. Ищи новое. Альджан. Так, наш клоун Шурик. Добрый вечер. А это Роман Ильич. Очень приятно. Коверный Александр Кончарян. Здравствуйте, тоже приятно. Ой, парфюм Франция. Представь себе. Знакомый капитан Павел Марсель. Папочка заказал. Молодец, папочка. Один минуточку, пожалуйста. Прошу вас. Спасибо. Благодарю вас. Благодарю вас. С Новым годом. С Новым годом. И пусть он будет лучше старого. Пусть. Пусть мы по возможности будем счастливы. Поздравляю. С Новым годом, девочка. Поздравляю. С Новым годом, ребята! Ура! Маслета, между прочим, сама солила. Положить кому? Я думаю, тоже из Франции. Ребята, селедка потрясающая. Угощайтесь. Зелень положите себе. Ухаживай за Галей. Она совсем ничего не ест. Алло? Спасибо. И тебя также.
Наверное, от меня слышать нелепо, но я желаю тебе счастья. Я очень желаю тебе счастья. Пусть и тебе будет. Хорошо. Дай скажу. Нина передает тебе привет. Спасибо ей тоже. Наташа, я понимаю, сейчас, конечно, не время, но надо поговорить. Конечно. Конечно, сейчас не время и никогда не будет время. Угу. Ну что? Что он сказал? Он поздравил меня с Новым годом. Как, и все? Все. Нет, он еще пожелал мне нового счастья. Наташ, подробней. Какой тон, какой голос, ну как начал, как... Гад! We've been here for quite a while, as long as music cramps for style. It's the steadiest place that I've been in. And what's this thing called a violin? Well, let's make like a tree and leaf. Let's make like storm and blow. Let's play like chicken, fly the coop. Let's make like rock and roll. Ой, Кира Петровна, что с вами? Вам больно? Ничего, Что ничего. случилось? Танцуйте, ребят. Витек, отдаст на Киру. Девушки, перекур. Какие сигареты. Давай гони быстрее. Эй, мужики, бросайте вашу газировку. О, скотч-виски. И мне. Брось, забалдеешь. А ты что, и отец? Нет, я и пионер-вожатый. У этой пионерки своя голова на плечах. Да, но она теряет голову при виде будущего грозы морей. Дурак. Что вы, леди? Мы просто ведем джентльменскую беседу, а в притонах Гонконга из-за вас пошли в ход ножи. Ха! Да ну, в притонах Гонконга на баб просто играет в карты. Болваны, какие ж вы болваны! Папочка, ты не устал? Может, телек врубим? Не называй меня больше папочка. Прости. Открой. Знаю, что тебе нужно. Все замечательно. Скажи, а ты мне что налила? Обыкновенное шампанское. А почему-то голова кружится. Полусухое. Нормально. Подожди, а куда мы идем? Иди за мной и молчи. Иди и молчи. Ты, главное, слушай меня. Я была не права, все это ерунда, чушь. Шитье, бурда, штанга. Все это никому не нужно. Ой, а что нужно? Сейчас увидишь. Да, они лазают по горам в связке. И у них существует такая традиция, новогодняя связка. Представляешь, одни мужики, технари, кандидаты, пара докторов, в общем, придурки. Но мы сейчас эту связку порушим, молчи. Должна взять реванш.
Андрей, открой. Кто это пожаловал? Так, просто к тебе. Да, может, к тебе. Андрюшка! Вот С Новым годом, мальчики! С новым счастьем, козлы горные! Знакомьтесь, моя лучшая подруга, первая красавица здешних мест. Я, учтите, вторая. Николай. С Новым годом! Здравствуйте. Голодна, как собака. Наталья Юрьевна. Вот этого салата мне. Ой, сколько... Мальчики, за стол! Ну, Нина, ну. А я Петр. Значит, выпьем? Выпьем. Если вечер неспешно сгорая превратился в прощальный закат, в этом я виноват, дорогая, только я виноват. Опусти же усталые руки и совсем не печалься о том, что вечерние краски и звуки за твоим умирают окном, за твоим умирают окном. Потому что я знаю, откуда к нам пришел расставание час. Просто мы не поверили в чудо, и оно не поверило в нас. За весною настанет другая, только та не вернется назад. В этом я виноват, дорогая, только я не один виноват, только я не один виноват. А где все? Все ушли. Уже утро. Утро. А мы? А почему мы не ушли? Куда? Я хозяин этого дома, ты хозяйка. Что ты? Правда? Колется? Ужасно. Это все? Только борода и все? Все. Нет проблем.
Тема сегодняшнего урока – супружеская жизнь, конфликты и методы их разрешения. Сегодня муж у нас будет Горохов. Поздравляю с законным. А женой Горохова будет... Ой, юморочек. Итак, семейный конфликт. Великий Шекспир писал: «И не читал в истории ли, в сказке ли, чтоб гладким был путь истинной любви». Да, действительно, не бывает человека без недостатков. Но зато другой мудрец сказал: зачем искать пятна на греющем тебя солнце? Правда, зачем? Когда все можно решить мирным путем. Итак, кто предложит тему для семейной ссоры? Муж поддатый пришел. Жена пилит за хоккей. Мусор вынести не допросишься. Милый, если ты мне не купишь шубу, то я уйду к маме. Не кривляйся, Гулько. Ну, возьмем, ну, скажем, мусор. Действительно, бывает, вот часами просишь своего мужа вынести мусор. Просто, ну, вот сил никаких нет. Просишь, а потом как сорвешься, как пойдешь и... Не хочу про мусор. Да лучше что-нибудь как в кино. Например, Горохов изменил Пантелеевой. Кузин, ну... А чё? Конфликт-то конфликт. Представляете, он циркачку полюбил. Она по проволоке ходила, мотала белою ногой. И страсть Горохова схватила. Перестаньте сейчас же! Что ты здесь делаешь? Развивая свой эстетический вкус. Любуюсь курочкой рябой. Что более интересных дел у тебя нет, да? Уроки ты тоже на детской площадке готовишь? Ну-ка, ну. Это что такое? Шрамы украшают мужчин. Когда ты перестанешь поясничать? Ну ты что же устроила? Это я? Это вы? Вы устроили. Кто мы? Вы с отцом. Ну, знаешь, я как-то думала, что ты спокойно к этому относишься даже. А что мне? С юмором и... Плакать, что ли? Что, Пашенька? Ну что, ну, перестань, ну. Дураки! Какие же вы дураки! А как я? С кем я? Перестань. Дураки! Ты со мной. Ведь я же люблю вас обоих. Не плачь. Как было в Венгрии? Спасибо, хорошо. Спасибо, что ты меня дождался. Ну что ты, как я мог? Ты понимаешь? Понимаю. Вернее, ничего не понимаю. Я только чувствовала, я давно чувствовала, понимала, что давно плохо. Нет. Мне было хорошо с тобой. Мне было очень хорошо с тобой. Наоборот, это я чувствую, что тебе со мной стало как-то не так. Может быть, мы оба что-то не предвидели. Да. Мы не предвидели, что разный возраст – это все-таки разное будущее. Нет, дело не в будущем. Дело в прошлом. У меня там руины, а у тебя... У тебя целая хорошая жизнь. И она манит тебя, зовет. Ну все, уходи. Долгие проводы, лишние слезы. Если хочешь, я останусь.
Скажи только, что я тебе нужен. Скажи только, чтобы не уходил. Ты мне нужен. Ну, уходи. Убирайся ко всем чертям. Стой. Не пугайтесь, не на консультацию. У меня, как говорится, семья крепка, и танки наши быстрые. Очень приятно. Что же вас привело ко мне? Да есть кое-какие сигналы. Может быть, лучше поговорить у вас? В горздраве? Лучше, лучше. Но времена какие, надо, как говорится, поближе к народу. Нагревательный приборчик. Хотелось бы поприсутствовать на приеме. Ну, пожалуйста. Пожалуйста. В чем дело? Кажется, не записано. Не записан. Но у меня очень срочное, совершенно неотложное. Ну, да. Мы не формалисты, примем. Коллега, ведем совместный прием. Слушаю вас. Понимаете, вот живет человек. Семья, работа, все хорошо. Хорошая квартира, хороший сын, хорошая жена. Да, очень хорошая. Очень. Ну, а любовь? Ну, наверное, есть и любовь, но о ней как-то не думается. Он занят своим делом, жена своим. Вот. Не то, чтобы я недомужен. Есть муж и хорошо. Нормально. Обыденно. Страшная эта штука, обыденность, понимаете? Нет. Понимаем, понимаем. Ну вот. Человек чувствует, что-то очень важное ушло, исчезло. Пытается найти, где, может быть, в прошлом. И вот его неудержимо тянет на те места, где им когда-то было хорошо. Ну да. Грезы юности, так сказать. Вернее, впадение в детство. Детство. Да, может, он ищет утешение и в детстве. Взрослый человек, как мальчишка, украдкой бегает в цирк. Вдруг увидел, как из другого мира, просто с другой планеты. Понял, возможно, иная жизнь. Яркая, полная страстей, даже праздничного безумия. А дальше? Дальше разрыв с семьей и начало той самой новой, яркой жизни. Вот, да. Но что странно, новая прекрасная жизнь начинает казаться более однообразной, чем старая. Бурная любовь становится обыденной. Новое молодое окружение чуждо. И веселый ритм утомителен. Ну, конечно, конечно, годы уж не те. А при чем тут годы? Да, годы не главное. Главное то, что человек понимает, как бесконечно дорог ему сын. Как близка, до боли в сердце близка жена. Как незабываемые их общие годы. Обыденные, размеренные, но все же годы полные душевного тепла, ласки и, да, и, черт побери, любви.
Если образумился, так с повинной. Так она не отвечает на звонки, не разрешает приходить. Не вправе. Обязана выслушать человека. Так, все, минутку. Извините. Спасибо вам, конечно, коллега, за помощь. Но я что-то не очень понимаю, в чем суть проблемы. Я не очень понимаю, в чем суть этой проблемы, а? Ну, поговорить и объясниться. Это просто затмение. Это затмение легко прояснить, понимаете? Как? Знаете как? Есть один отрезвляющий способ. Развод! И мне теперь все стало ясно. Сигналы были не напрасными. Какие сигналы? Тревожные. К примеру, люди к вам приходят с конкретной бедой, а вы им абстрактные квадратики и кружочки. Гражданка Лебедева просит разобраться в душевной драме, а вы ее отсылаете на сомнительную консультацию по интимному вопросу. Гражданам Букреевым вместо сохранения семейного очага вы, ну это уж ни в какие ворота, советуете разойтись. Понимаете, иногда развод – это лучший выход. Согласен. Как единичный факт. Я сейчас наблюдал. Не дали пациенту рта раскрыть. Развод и только. Это не пациент. Это мой муж. Так. Решили сделать из меня паяца. Извините меня, пожалуйста, извините. Да я-то извиню. Только удивительно, как работник, не умеющий наладить собственную семью, может помочь другим. Ну, не надо разводить бюрократию. Объяснитесь на совете трудового коллектива. Все верно, все верно, все верно, абсолютно. Я не могу больше, понимаете? Я больше не могу. Все, по собственному желанию, не могу больше. Психология, этика. Звездика к черту. Паразиты. Как весна, так они копают. Какого черта они роют? Слушай, при чем тут они? Какого черта ты ходишь на каблуках? Не может на них ходить в тапочках. Ты что, подожди. Ниночка, ты что? Ну, ты что? Ничего. Эти девки-акселератки вымахали до 2 метров. А я за ними даже на каблуках, как гриб под деревьями. Лилипутка. Ну какая ты лилипутка? Ну, перестань. Ты что? Ты хорошенькая. Мужчины вообще любят маленьких. Мужчины любят, когда ноги от шеи. А мне в троллейбусе. Девочка, передай на билетик. Пока я личиком не повернусь. А на этих проклятых каблуках я хоть чуть-чуть, ну чуть-чуть заметней. Господи, ты не представляешь. Не представляешь, как тоскливо. Как тоскливо жить одной. Ну, перестань. Ну, перестань. Ну, перестань. Ну, что ты? Ну, успокойся. Ну.
Ой, Наташ, какая я дура. Забудем. Теперь я совершенно точно знаю. Я тоже. Я тоже. Спасибо тебе, Ниночка. Спасибо. Я теперь сама. Я правда знаю, что мне нужно. Рома. Ты уже? Я вроде не опоздал. Да, еще 10 минут. Ты знаешь, Рома? Да, я знаю. Просто даю согласие. Имущественных претензий нет. Да. Паша, разумеется, остается с тобой. Рома. Ром, ты знаешь, давай сядем, подумаем, как нам быть, как нам жить дальше. Дочь есть, хорошо. Но мне нужен сын, продолжатель. И в ее 35 родить не проблема. В общем, или вы ее уговариваете на сына, или я, амба, разведусь. Ужасно, что он втягивает в это и сына. Допрашивает его, когда я пришла, и... Он ревнует меня круглосуточно. Его раздражает, если я кому-то улыбаюсь. Или кто-то улыбается мне. Он выбросил всю мою косметику. Нет, я понимаю Люсю, но я понимаю и маму. Когда говорит Люся, мне кажется, она абсолютно права. Но когда говорит мама, она тоже абсолютно... Извините, а можно я к вам приду с Люсей?
И с мамой